да, начинаем, начинаем. Ну, такой же секрет удачных креативов в товарной вертикали. А давайте рассмотрим на примере наших студентов, с какими креативами они пришли и какого результата добились к концу. Чудовый подарунок для будь якой господині. Уникально двусторонняя сковорода. Ця сковорода здатна замінити на кухні всі ваші попередні сковорідки і при цьому будь-яку страву буде приготовлено набагато швидше і на рівні найкращого шеф повара Що скажеш? Що скажу? Вроде бы, да, неплохой креатив. Вот мы показали и товар, и его применение. Но начало затянутое. Мы не можем показывать одну сцену целых три секунды. За три секунды мы уже должны показать вкусненькие блюда, разнообразные, чтобы человеку, пользователю захотелось такой же вкуснятное. Мало исходников. Нужно брать больше уникальных исходников, не заезженных. Этот исходник, кстати говоря, не заезженный. Он, его можно назвать уникальным, но нужно взять больше разнообразных исходников с разными блюдами, с разными сценами и плотненько нарезать для динамики, которой здесь тоже нет. Нет динамики в этом видео. И даже те блюда, которые присутствуют здесь, они недостаточно аппетитные. Мне не захотелось вывалить бабла за эту сковородку, глядя на эти несчастные куриные ножки. Окей, okay, двигаемся дальше. Full HD мини-проектор. Котрий здатний працювати від павербанка, має безліч інтерфейсів для гнучкого використання: блок живлення, вагу 250 грам, низький рівень шуму, відведення тепла. Насолоджуйтеся фільмами, як в кінотеатрі або грою в ігри, або бери проектор з собою на відпочинок. Очень такой коротенький видос, непонятно, чем он нацепляет вначале. Отсутствие хука, вот мы написали. Нет кадра в работе, хотя там есть какой-то, да, один кадр где-то здесь. Но просто поставили и включили какой-либо проект, непонятно, светит ли это он. Не залипательно, в плане того, что здесь просто разборка, да, показывается комплектация товара. Плашечка достаточно такая неинтересная, обычная. Идем дальше. Глибока сковорода вок з антипригарним покриттям стане чудовим придбанням для вашої домашньої кухні. Підходить для всіх типів плит, у тому числі індукційних. Сковорода вок ідеально підходить для приготування різноманітних, смачних та корисних страв м'яса. Риби, овочів, паелії, плову, локшини, соусів, млинців, яєчні. Завдяки антипригарному покриттю продукти надійно захищені від пригорання. Таким чином готувати їх можна на мінімальній кількості масла, Тиснем в магазин. Толтри сковороду Рудувок за супер -тіною. Что тут у нас, кроме хорошей озвучки? А, озвучка Юрий всегда на высоте. Никакой ⁇ Eleven Labs его не переплюнет. Но, смотрите, здесь все просто. Статичные картинки, которые у нас перелистываются как слайд-шоу, это заходило 4 года назад. 4 года назад, когда ты запихивал в динамику да, любых. Фейсбук делал из них слайд-шоу, и это все летело, залетало на ура. Сейчас это не работает. Статичные картинки мы, мы, не используем в нашем видеоряде вообще. Мало вкусной еды. Мы смотрим практически весь видос на сковородку без еды. Для человека, который не пришел в магазин выбирать сковородку, а пришел развлечься в социальные сети и полистать ленту, этого недостаточно. Мы должны вызвать у него дикий аппетит, желание приготовить такую уже вкусную еду и только после этого призвать его к покупке. Не живые сцены. Даже если не брать в расчет, что у нас здесь статичные картинки, а не видео, сцены должны Они... быть более живыми. Не коммерческая съемка, а более домашняя, уютная съемка, чтобы человек почувствовал себя в кадре. Первые 4 секунды потеряны. За первые даже 3 секунды мы должны раскрыть полностью эффективность товара, показать все его сильные стороны. Вороны, показать вау эффект показать много разнообразной вкусной еды в данном случае здесь же у нас первые 4 секунды показывается одна и та же картинка человек просто пролеснет ленту не задержится на данном креативе согласен с тобой двигаемся дальше Да, интересно, конечно, креатив. В принципе, как мы написали, да, боль достаточно сильно затянута. Вот этот кадр из, я не знаю, это Open Gamer или что это было, когда все взрывается, все горит. <laughs> это, конечно, очень интересно, но это заходить не будет. Много текста, везде этот текст, он и сверху, и вот это хапай решение. Но я не думаю, что это будет заходить. Не раскрыта вообще эффективность, то есть показано один кадр, что вот она в машине, как она, чем она поможет, тоже непонятно. Ну и, в принципе, на эту штурку есть достаточно большое количество исходников. Здесь мы видим Дім її только, ну не знаю, на двох секундах, поэтому креатив заходить не будь. Но кадр перший, звісно, інтересний. Машина, могу можу себе позволити. Одна сковорода гриль це добре. Дві гриль-сковороди сковороди ще краще. Сковорода майстер-жар не мішається просто так на кухні, і з нею не потрібно нічого мішати. Готувати просто і зручно. Замість постійного перемішування потрібно лише перевернути саму сковороду. Як вам такий фокус? Одночасно немає ничего легше. смачно, корисно, швидко, комфортно. Тож по рода грильного жарко краще, ніж просто дві сковороди. Что скажешь? То можно уснуть, реально. Смотрите, если мы делаем плотную нарезку, нам достаточно где-то 24 секунд. Но это точно не должно быть больше 40 секунд. Что здесь? Вступление не цепляет. На вступлении у нас затянутый видос с этими двумя сковородами. мало. Того, что это коммерческое видео, оно не раскрывает эффективности. Мы должны с самого начала бомбить вкусняшками, всякими вкусными блюдами. Можно смотреть и 40 секунд залипать на видео, но если это будет плотная нарезка из вкуснятины всякой. Не кропнуто видео. У нас здесь есть горизонтальное видео, которое не растянуто до квадрата. Так мы не делаем. Заезженные исходники. но ну, этот исходник, он пипец какой заезженный, ему уже, наверное, года 3-4, он очень хорошо работал, креатив из этого исходника, то есть его еще нужно правильно нарезать, но нужно двигаться дальше, искать новые уникальные исходники и из них делать нарезку. Слишком большая длительность. Ну, об этом я уже сказала. Минуту длится данный видеокреатив достаточно 24 секунд где-то для нарезки. Согласен, лишь работа проделана была много, но она была проделана не совсем На Набридные станки. Депилятор кристалл допоможе швидко, да базовесно позбавиться видно бажанной рослинності на теле. Чудово підійде тим, тем, кто втомився від шугарингу та епіляції волоском. Застосовуйте на щойно очищену шкіру. Швидкими круговими рухами видалить волоски. Також працює як скраб. При постійному використании исповельнирист волосся. После процедуры достатньо промыты під проточную водою. Дизнайтесь больше информации за посыланием Так почему мы закинули сюда этот креатив? Он-то в целом неплохой, но за него можно словить блок, потому что здесь есть запрещенные сцены. Нам Facebook запрещает с вами демонстрировать крупным планом вот так ножки. Это вам не порнохаб какой-то. Уда можливо креатив залетів би здесь. Ні Соответственно, ми словим банк, поэтому ми закинули его неудачно. Идем дальше. Добавлю, що этот креатив так і єсть його ріджекнув Фейсбук за ету сцену у нашого студента. Представляємо вам рюкзак, який може стати улюбленим аксесуаром для вас або вашої дитини. Цей рюкзак має неповторний стиль завдяки супермодному принту та захоплюючому ефекту малюнка. Він світиться у темряві. Виготовлений з міцної та відштовхувальної спортивної плащівки, цей рюкзак не тільки виглядає чудово, але й є практичний у використанні. Ви легко зможете очистити його від забруднень. Рюкзак оснащений двома відділеннями, включаючи відділення для ноутбука, яке додатково захищено липучкою. Також є дві бічні кишені та одна кишеня спереду на замку, щоб зручно розмістити свої речі. Так, ну что, здесь у нас тоже креатив, который реджекнулся у студента, за что подозреваем, что за сцену с мигающими фарами, Потому что есть у Фейсбука такое правило, которое защищает всяких эпилептиков, плымающие сцены, и за них креатив могут реджекнуть. Так, идем дальше. У нас теперь удачные креативы. То есть ребята проделали какую-то работу над ошибками. И посмотрим, оценим сейчас, что у них получилось. Легкое приготовление варенья с вишней, с машинкой для выделения кисточек. Плюс кухонные ваги у подарунок. Обробляє до 12 кг вишень без заміни контейнера. Підходить для різних ягід, у яких є кісточки. Прилад з якісного харчового пластику та нержавіючої сталі. Ваша кухня буде завжди чистою під час роботи. Ягоди окремо, кісточки окремо. Поспішайте! Пропозиція обмежена. Ну, тут прекрасно все. Начиная з плашки трьох секунд. Так, да, як ви поняли, там в початку це дуже залипательно показана ефективність, очень хороша динаміка на протяження всього відео. Принципано недовге до да, 22 секунди. Ну но... еня осадок також п'ятника. Ну і дуже апетитне вступлення. Сочне зустрічайте садовий шланг, що розтягується з насадкою з сімома режимами, не перекручується і не плутається. Шланг під тиском води розтягується в кілька разів. А після використання автоматично стискається до компактного розміру, підходить для всіх ваших потреб: миття, поливу та іншого. Підключається до стандартних кранів, компактний та зручний у використанні. Обирайте довжину, яка вам підходить. Поспішайте. Пропозиція обмежена. Смотрите, здесь очень хорошо показано, как нужно определять, какой именно вау эффект в офере и какие кадры передают этот вау эффект. В данном шланге вау эффект ⁇ это то, что шланг у нас растягивается. И мы это показываем со старта. И на протяжении всего видео бомбим этот вау-эффект, чтобы точно к концу видоса пользователь понял, в чем преимущество этого шланга. Также описаны какие-то дополнительные преимущества, что подходит под все краны, выбирать длину, которая тебе нужна. Но это уже дополнительные преимущества. Мы не делаем на них упор, мы просто с ними ознакомливаем на протяжении видео. Упор мы делаем именно на вау-эффект в оффере. Здесь у нас еще накинуто содержательное пла. Ашка в этой плашке сразу же видно і названня офіра, і його преимущества. То дополнительная інформація о насадке. Так, дом далі праска мені відпарювач для одягу делікатно та ефективно прасує всі види тканин: бавовна, шовк, льон, шерсть, нейлон та інші. Праска чудово підходить як для дому, так і для подорожей у поїздці або на дачі. З нею ваш одяг буде завжди бездоганно випрасуваний, нагрівається за кілька секунд антипригарне покриття, що захищає ваші речі, легка вага не займає багато місця. Сучасний дизайн, ручка, що обертається, тисне в магазин та отримає міні-відпарювач для одягу зі К... знижкою. Дуже круто. Насправді, подивіться на ці ефективні кадри, як просто на одну секунду вставили, да, все оно гладеньке, Наскільки оно здесь м'яте і оно гладко здесь. Це очень ефект. В принципе, это достаточно такой неплохой вау-эффект, когда такой маленький отпариватель, да, такую штуку. Ну и мне не было скучно на протяжении всего видео, что оно длится 27 секунд, потому что очень быстро сменяются кадры под динамическую музыку, и это все еще классная озвучка. Поэтому залипнуть на это можно легко. Смежный товар. Что это значит? Что здесь в некоторых кадрах использовался другой утюг для того, чтобы увеличить ценность этого, да. Соответственно, мы тоже считали это за плюс конверсии, это положительно. Мультигриль 4 в одному. Компактний і багатофункціональний помічник на кухні, має чотири форми з антипригарним покриттям, які легко знімаються, легко готує сендвічі, вафлі, гриль та горішки. Завдяки автоматичному термостату. Ваші страви завжди будуть ідеально приготовані. А ще ви отримаєте набір силіконового приладдя в подарунок, доставка новою поштою, оплата при отриманні. Так, но ну здесь у нас уже используется много исходников. Исходники незаезженные, уникальные, потому что этот мультигриль открутился вдоль и поперек с одними и теми же заезженными исходниками. Нам нужно показать с вами кучу насадок для мультигриля. Но если мы будем перебирать их в руках, это будет несмотрибельно именно в ленте социальных сетей. Поэтому раскрыть варианты применения стоит через конечный результат применения этого товара, то есть для, через вкуснятину. И здесь ее полным-полно. Мы показываем насадочку и сразу же показываем аппетитные вкусные кадры с едой, которая приготовлена на этих насадках. Це все дуже аппетитно, разнообразно, динамично і подталкивает к покупке. Я захотів кушати на цьому моменті. Йдемо далі. Привіт! Це дошка для віджимань, яку мені подарував мій сусід. Я покажу вам, як вона працює. Давайте спробую. Ось так і по суті, можна робити різні види віджимань. А якщо хочете, можете змінити положення ще трохи. Ну, ви зрозуміли, ось так вона працює. И тренажер реально прокачивает семья за верхней части тела. Очень крутой формат, что человек взял, просто накинул озвучку, будто это человек дает отзыв об этом товаре. Ну, вы услышали, да, этот живой сюжет, подарил сосед, соседом там вместе что-то не делают, ходят на рыбалку и так далее. Это тоже, конечно, очень привлекает клиентов, когда они видят стандартные форматы рекламы, что им пытаются впихнуть, а здесь совершенно другое. Ну и хорошая озвучка, в принципе, Сейчас да. стала улюбленницей наших клиентов. Готуйте млинці, омлет, котлетки або чотири різних страви одночасно. Не змішує запахи та підходить до усіх видів плит. Попрощайтеся з прилиплими шматочками їжі. Антипригарне покриття позбавить використання тонни олії і забезпечить здорову їжу для всієї родини. Тисни у магазин та замовляй сковорідку зі знижкою. Так, это Криос от нашей ученицы, которая от ученицы, которая научилась офигенно искать уникальные исходники, и у нее получается оживить очень тухлые оферы. Эта сковородочка давно пылилась на складах. Почему? Потому что на нее невозможно было найти каких-то классных живых исходников. У Татьяны это получилось, и она сделала классный креатив, где есть большое разнообразие блюд, и, конечно же, она все это упаковала в посекундну нарезочку, нарізочку, которая дає вот эту залипательность видосику. і, звісно, ахматне плашка. Окей, ідем далі. Влаштуйте кінотеатр у себе вдома, навіть під час відключення світла з Full HD міні-проектором, що живиться від павербанка або мережі. Ви зможете насолоджуватися фільмами та іграми у будь-якому місці. Підключайте його до телефону, комп'ютера, ігрової приставки або usb флешки. Завдяки вбудованому динаміку, він не потребує додаткових колонок. Це чудове рішення. для детячих по ходе в обойдь починку с друзьями. Замовляйте зараз, чтобы перетворить каждый вечер у кинематографичного святу. Вот это круто. Мы уже смотрели сегодня с вами креатив на этот же проектор, но от другого ученика. И как видите, здесь раскрыто намного больше вариантов применения. Здесь есть упор на отключение электричества, стильненькая плашка, крутые исходники, даже, возможно, где-то тут и не показан сам проектор, но нам показана демонстрация, да, что он типа проецирует что-то. И это тоже очень сильно цепляет, поэтому этот креатив в разы лучше. Хочется добавить про отключение света, вообще в принципе использовать какие-то ситуативочки, которые происходят да, сегодня у нас в стране с нашим пользователем, с нашим потенциальным покупателем. Это бывает очень полезно даже для того, чтобы оживить какие-то умирающие офферы, которые уже лежали, пылились. Но за того ж відключення света вони вдруг всім понадобились. І якщо правильно это припадністи, то можна заработать. Это Правда, йдемо далі. Забудьте про безлад під раковиною. Розсувна полиця ідеально підходить для посуду побутових дрібниць та квітів. Збирається за кілька хвилин і може стати навіть в обмеженому просторі з трубами. Вона має два яруси, які можна регулювати по довжині. Тепер все буде компактно і зручно. Встигніть замовити зі знижкою. Еще один пример таланта в поиске исходников. На этот оффер очень мало в легком доступе хороших исходников, но у студентки получилось это сделать, и более того, она выделила определенное УТП в этом товаре. Что это значит? Это значит, что товар может быть применен по-разному, но ты делаешь упор в своем креативе. А хорошо бы, чтобы и в лендинге продолжалась эта тема на какое-то определенное УТП. В этом видео это полка под раковину, когда мы можем обойти трубу и заполнить это пространство, которое обычно у нас пропадает там просто какой-то хлам. Да, так можно полезно использовать это пространство, несмотря на то, что трубы не позволяют разместить там какие-то обычные полочки. Еще один пример выделения УТП в товаре можно взять, например, система для полива. Ее можно использовать как система для полива для сада и огорода, а также можно использовать как система охлаждения для террас. Два этих варианта использования товара рассчитаны на разную аудиторию. Поэтому мы можем попробовать разделить эти УТП и зацепить разную аудиторию под один и тот же товар. Теперь вы увидели, чем отличается креатив новичка, который ничего не понимает в этом деле, и заходящий креатив, у которого есть все шансы, чтобы залететь. А хотите научиться делать такие же креативы, как вы увидели вот удачные, подбирать такие интересные УТП, как говорила Юля, приходите на наш бесплатный курс, вписывайтесь на новый поток и обучать вместе с нами арбитражу товара и не только. Ссылочка под видео. Все, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пальцы вверх и колокольчик, Это, чтобы вам приходили уведомления о новых эфирах и новых видео. Все, пока-пока. Пока-пока.